пока я иду. Красава, раскрасава. За мной такая красота. Дорога к реке. Такая красивая дорожка. Шесть часов вечера в Брянске. Такая красота. Такая чаща. Дубрава такая у нас здесь. Смешанный лес такой. Красивый. Вот вышли мы из чащобы из этой. Ну, такой красивый, просторный луг. Суббота сегодня у нас. 6 августа 2022 года. Вот такая у нас красота. Вон сколько отдыхающих, сколько костров, шашлыков. Даже целые ставят такие шатры люди. Вон от комаров. Классная штучка, да? Беседка какая хорошая. Вы видите, хорошо. С сеткой с такой люди отдыхают. На природу мы приехали. Красота здесь. Так здорово здесь, в Брянске.